Приехали аккумуляторы до нас. 12 коробок, да? Да. Новая почта, доставка из Распаковочка. 272 килограмма общая вага наших аккумуляторов. Сейчас поднимемся, что у нас там всередине. Шли морем. Трохи больше трех месяцев. И у нас вот такие вот... О баночки поздно на ящику вот угу. по три пластины где-то 10 гаечек общая вага 272 килограмма так мы и калькулятором порахували так мы все намалювали наш стеллаж а вот так мы нарезаем текстолитовые пластинки которые будут между аккумуляторами. миллиметр где электрический где изоляция вот так мы забрали наши акумы, 48 баночек, в каждой баночке 3,2 вольта, 320 ампер часов, в общей сложности около 47 кВт потужность вот этой сборки. Да Это заказали мы еще сюда, так как сейчас у нас инвертор работает на минимальном токе 160 вот, вот эти все баночки выдают. И у нас заявлено тоже минимум 160, а максимум 800. Так что э, будет больше потужность. Хотя нам, честно говоря, вот этих банок хватает, я не знаю, на четверо суток может хватить. хватить. Так как все за ночь замечал, было 160 вольт. И упало всего-навсего 157. Железофосфат, самый надбеспечнейший у нас считаются аккумуляторы. Они даже от перезарядки не взрываются, так как литий -ионные. И э, працюют долговечно, 6000 циклов довольно-таки нормально. У нас получалось, уже двое суток мы работаем, кстати, без мережи. Мережа выключена. Вот здесь видно, да, сейчас идет зарядка, 8, почти 9 ранков. Мережа стоит место вырублено, идет зарядка. У нас аккумулятор. Ну, Но за ночь они просели, просели. У нас где-то за ночь около 500 ватт идет потребления, потому что много холодильников, камеры холодильные и так далее. Вчера вечером было 160 вольт, на ранок, когда все это было только на акумах, 157. То есть 3 вольта просела. Здесь мы можем наблюдать, сколько у нас зараз на каждой банке. Кстати, они все уже майже уравновешились. Это радует. И процуем далее. Вот это видно, как оно покажет свой результат в пасмурную погоду. Все это будет дело перекрывать. Далее будет.